Ну, здравствуй, скрип двери. Если у вас такая же проблема со скрипом двери, смотрите, что нужно делать. Первое, нам потребуется какая-нибудь тряпка. Очищаем ограничитель двери как снизу, так и сверху. Ну и берем проникающую смазку SN40, она как ВДшка, только дешевле. Смазываем как сверху, так и снизу. Также заливаем вовнутрь. И больше никакого скрипа. Пользуйтесь.